всегда с тобой, взгляни на небо. Ангел мой, будь всегда со мной. Я тебе молюсь, засыпая. Я во сне говорю с тобой. Мне так хорошо, я летаю. Сейчас Женя монтирует ролик, и мы сидим, вспоминаем, как было все. И один момент, мы уже собрались ехать домой, там, ну, не знаю, часа два, наверное, мы побыли, там мы уже наигрались, навеселились и поехали домой. Собрались и попрощались со всеми, ну, стали. Они стали обниматься, Да, они целоваться. стали к нам подходить, что-то говорить на прощание. И к Жене подошла девочка и обняла ее вот так вот, ну, без слов. И положила потом руки на животик. Это, по-моему, на камере есть, да? И я заснял, Не нет? знаю. И она держит вот так вот ее за живот и говорит: а у вас там девочка. И мы никому не говорили, ни ей, ни вообще, вот из присутствующих, даже Катя, по-моему, не была в курсе, и все такие, мы такие, а у нас будет ребенок. А живота не видно было, это было давно, только вот начальный срок беременности. И она вот, ну не знаю, откуда она сказала, у вас там маленький. Да, да, не девочка, а маленькая. Да, маленький. И мы такие, это откуда, как? Это было настолько, ну это, ну знаешь, в этот Мурашки момент, побежали. да, начинаешь, я вообще не сторонник потусторонних сил, ну вообще вот этого всего, да, для меня это такое, ну ладно, вот, а тут прям понимаешь, что может быть как-то все это, какой-то спиритизм, я не знаю, как она это увидела, но дети, по идее, чистые души. И они могут что-то поднимать, то, что взрослые уже за своей черствостью и окаменелостью просто, ну, не видят, не чувствуют, не умеют. Разучились. Все взял? Еще пакет сладости. Ну сюда можно сок. Если вот это возьму, все это полегче. А я возьму этот пакет сок, и мне тяжелый. Наверное, ну, должен быть. Марик, иди сюда. Может, давай конфеты положим? Они вот у них край. В эту коробку. Здрасте. Мы приехали. Мы рады. Знаете, я вот первый раз как бы с этим сталкиваюсь, сердце волнуется, но как вам сказать, День матери? Ну вот да, мы тоже вот думаем, не как знаю. сказать? Не волнуйтесь, сейчас, которые детки у нас находятся здесь, они младшего возраста. Это сколько им? Ну, это у нас дошкольнички и начальные классы. как мы Ой, я говорим. человек беременный, я прямо сейчас не смогу. Нет, не волнуйтесь, они воспримут адекватно. Более близко так к сердцу воспринимают детки постарше. От 12 до 16, а эти дети, они как бы воспримут это адекватно. Вот, поэтому, а со школьниками мы раньше отмечали День матери у себя в центре. Вот, Катя знает. Вот. Но, когда праздник этот проводишь, там же стихи о маме, песни о маме, выходит, у них начинается истерика, они убивают. И воспитатели начали просить, давайте мы его не будем вот так проводить официально. Мы им скажем, в школе тоже говорят, что есть такой день. А вот так вот помпезно, как мы не стали, отошли от этого, потому что для них это травма, они потом психуют, замыкаются, под кровати забиваются, потому что, ну... Можно вопрос? Вот эти вот дети, они идут куда потом? Как правило, в семье у нас дети не лишенные родители, дети, родители которых не лишенные родительских прав. Временно трудная жизненная ситуация их изымают из семьи, ну, как правило, родители заблудили, такая ситуация. Но они же, эти родители, читалку будут продолжать? В основном-то. Ну, пока они здесь, вроде бы с семьей работают, кого-то там закодировали, кого-то там привели немножко в чувство. Как правило, они потом возвращаются в семью. Ну, бывают случаи, что у которых невозможно таким образом реабилитировать, лишают. Но это единицы. Лишают родительских прав, они тогда, как только закон вступит в силу, что их ограничили или лишили в правах, месяц они еще у нас находятся, за этот месяц опека, соцзащита находит им потенциальных родителей, опекунов. Если находятся опекуны, значит, оформляют в опекунскую семью. Если таких не находится, то, ну, раньше они назывались детский дом, а сейчас они тоже центры, только они от образования. Мы от соцзащиты, а такие центры пребывания уже постоянного, они от образования. Ну, часто собирают семью детишек?
Часто. Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости нашего канала. С вами канал «От офиса до плуга». Сегодня мы расскажем о том, как мы ездили в одно детское учреждение. Это центр, да, который помогает детям, оказавшимся в трудной жизненной ситуации. Спасибо. О, подарочки уже приготовили вам. Понятно? Ты мне понравилась. Как тебя зовут? Ваня. Ваня. Ваня, ты хороший мальчик. Вот такая маленькая. Спасибо. Нет, Егор его зовут. Он просто плохо разговаривает. Егор. А сколько тебе лет? Да. Ты как, в школу пойдешь скоро? Да, это наш, Долгоруковский. Садись, Егор. А вот садись. маленькая девочка, А это его сестричка. Ой, Вань, спасибо. Годика, Алиса у нас. Задарил подарками. Щедрый парень. Щедрый прям. Ну, спасибо тебе большое. 2, ну смотри. Ребят, ну мы тоже к вам приехали. Спасибо за подарки, Ванюша. Мы можно будем их раскрашивать, этих мишек? Вот, спасибо. Алиса, а фамилия у тебя как, скажи мне? Кардауров. Ой, я тебя запомню. Подскажу, что это ты мне подарил. Буду смотреть на него каждый день. Ребят, ну мы тоже к вам приехали не с пустыми руками. Мы привезли вам подарки. Любите подарки? Живя в городе, мы не задумывались об этой теме, о детдомах, а вот о детях, которые нуждаются в помощи. Мы обычно как-то, да, смотрели... Чаще шли мимо, Жень. Ну, говори своими словами, нам этого было не нужно. Не нужно, и как-то Мы в были городе... черствой душой. Вот, да, хотела сказать, что черствость какая-то в городе из-за того, что очень много таких происшествий всяких, да, там по телевизору очень много чего интересного показывают, и как-то ты уже... Этих лже-детей, которые якобы вот-вот умрут, а сами, ну как это не печально, Много да, мошенников много, которые... Сами натыкались на это, по доброте душевной, там как-то начинаешь оказывать какую-то помощь, а потом оказывается бах и все. Поэтому единственное, что мы стали задумываться со временем, это о втором ребенке, да, но, наверное, в суете города не у нас такая была только проблема, у большинства из-за того, что стрессы, постоянные какие-то, вот женский организм, он находится в таком нестабильном состоянии, да, то есть он сам не готов воспроизводить себе подобных. Ну, не знаю, функция такая вот, чик, и все. И вот мы, наверное, с Лешей тогда в тот момент как-то задумывались, да? Может быть, когда-нибудь мы, наверное, раз не получится, возьмем какого-нибудь малыша. И вот. В долг у государства. Уволилась я с работы, потому что мы хотели переехать в деревню. И через 2 недели, видимо, организм набрался сил, перестал Ты быть спала 2 в недели. стрессе. Мы забеременели. Ну, к чему я это? Мы поехали в это учреждение с такой целью, чтобы как-то приблизиться к этой проблеме, может быть, кому-то помочь, не только детям, да, но и семьям, которые пытаются, не знаю, заиметь детей естественным путем, но не получается, да, и вот есть хорошие детки, которые могут быть кому-то полезны, которые могут там принести в семью радость. И мы вначале думали, что мы принесем какую-то детям боль, да, рану такую, ну что вот мы приехали. Ну, был День матери еще. И что нам нужно, они подумают, что мы приехали за кем-то, но на самом деле психологическая поддержка нужна была нам. Мы с Лешей никак не могли собраться, потому что я еще была вот в положении, только-только мы узнали, у меня эмоциональный сбой, я думала, всех возьму. Но суть в чем, что это не сам детдом, а там детки находятся На передержке. на передержке. Алиса вылазит. Ты тут, что ли? Привет. Ой, какая у тебя сумка. А вот у тебя как зовут? Вот Алиса, Настя? Разбирайте. Нет, меня важно. Варя? А сколько тебе лет, Варь? 6, уже большая. Сколько для вас всего? Ой, смотри, сколько кукол там. Какая. А тебя как зовут? Иди сюда, вот Андрюшка? ты мне подарил. Тебе сколько лет? 8? Ты в школу ходишь, что ли? Иди скорее мультики тебе подарят. За плохое поведение у родителей забирают детишек. Но, как правило, родителям дают там месяц, 2, полгода. Наше тоталитарное государство, запомни, надо это вставлять, наше тоталитарное, ненавидящее людей, идет к ним навстречу и содержит таких, ну, идет навстречу пьющим и скандалищим родителям,
дает им шанс, идет, так сказать, На полная реабилитацию. психологическая поддержка детей. И идет работа с родителями, пытаются восстановить семью. Очень сложный, на самом деле, там процедура, но, как по правилам, зачастую родителям это не надо, которые уже встали на путь. Ну да, как говорят воспитатели, что единицы мамаш, они как-то берутся за голову, за ум и забирают детей обратно. Обычно дети остаются там на месяц, два, полгода. Больше года они держать не могут, поэтому как-то они пытаются либо вернуть в семью, предпринимать все возможные меры, либо отдать ребенка уже дальше на воспитание государства. Некоторые дети, которые не достигли дошкольного возраста, очень слезно просят воспитателя остаться там, потому что там такая атмосфера душевная, и воспитатели как-то что-то пытаются сделать, чтобы детки там чуть-чуть задержались. Мы вот с Лешей попали на дошкольников, и, как правило, там вот ребеночек, девочка, у нее есть там же братик, у нее же там есть сестричка, целые семьи попадают в эти дома. Есть детки, которые попали первый раз, да, помнишь, мальчик, и он прям по имени-отчеству его называли, он такой, он прям видно, что ему как-то неловко, у него хорошие качества еще остались там человеческие, он спрашивает, как-то вот он стесняется. Разрешение спрашивать, ну, сделать что-то. Что-то. Нравится тебе игра тут? Разобрался? Я вот это взяла. Вот это? Нет, отсюда играть. Вместе будете играть-то? Ну не сейчас. Ну ты разберешься, как надо? О, машина. Нашел машину? Ну вот он попал первый раз, его мама оставила на несколько дней дома, без еды, без воды, без всего, он маленький. Загуляла мама. Вот. Ну, и таких Он детей полный. 15. Да, там Там и рассчитано на взрослые, 30 и дети. человек, есть уже большие школьники, а есть вот маленькие. Мы поехали к маленьким, потому что им нужны заколочки, там им нужно какое-то внимание, игрушечки и все остальное прочее. Живут они, конечно, там очень хорошо, их холят и лелеют. И поэтому, пока их души такие не испорчены, они нас встретили с такой радостью, все бежали обниматься, целоваться. Подарков нам надали. Подарки нам приготовили. И вот одна девочка, я заметила, похожая на Таечку, я вот прям никого не видя, пошла к ней, к Алисе. Такая хитрая. Спряталась. Давай, тут еще осталось. Давай, давай, дуй, дуй. Еще сильнее. О, Алису наряжать будем новое платье? платье хочешь померить? Да какое платье, пузыри целые. Вот, и все, она прям такая к ней прижалась, смотрю, она худенькая, маленькая, у нее недобор веса, у нее очень плохая там была семья, и у нее братик 6-летний. Ой, как хорошо, Анатольевна. И они писаются в памперсы, у них плохая заторможенная речь. То есть проблемы с развитием есть. Но они не больные никакие, они просто вот у некоторых детишек... Ненужные дети, ненужные родителям. Они никто их... им не занимается, и так вот взять бы их, они, конечно, из них хорошие детки, да, и люди вырастят, потому что со временем воспитатели говорят, когда там проходит уже школьный далее возраст, они начинают черстветь, они начинают стервенеть, они уже начинают вот бороться за жизнь, как-то за выживание, они начинают чувствовать свои права. Из-за того, что, не знаю почему... Наше тоталитарное государство опять сволочи. Лишило их права на труд. То есть у них нет никакой физподготовки, у них Нет, ты скажи с вами, им теперь государство запрещает убираться, что-то мыть, они именно находятся... полоть клумбы. Да, они не что-то обязаны, делать. то есть не то, что не обязаны, их нельзя заставлять физически трудиться. То есть, находясь вот на воспитании, на передержке, они ничего не делают. Их задача только находиться. Все делают обслуживающий персонал. И обслуживающий персонал говорит, что мы растим поколение потребителей, потому что они начинают этим пользоваться. Они идут, к примеру, по лестнице и начинают воспитатели что-то конючить.
воспитатель запрещает это, а он говорит, я тогда упаду с лестницы, скажу, что это ты меня толкнула, потому что камер нет, ну не везде есть камеры видеонаблюдения. И вот из-за этого создаются, они идут на поводу воспитателей у этих маленьких детишек. Ладно, сложная тема, вот, ну, много всего такого, дети сложные. А сколько тебе лет? 6. Ты в школу пойдешь? А кем ты хочешь стать? Кем? В милиции? Молодец, хорошая. Сюда все, знает никак. Ой, все. Спасибо. Ты мне подарил? Он всем подарки дает. Хорошая. Вкусная? А у тебя есть братик или сестра? Есть? Они в школе. В школе большие? А ты еще пока не маленький. Ну, выглядишь как взрослый мужчина прям. Давай. Катя, Максим, я, Алена, Андрей. А сколько лет? Кому? Катя 16, Максим 15. И вы самый маленький. Андрюш, у тебя тоже хороший брат такой. Заступается хоть? Да. Да? Да никто тебя не обижает? Никто не обижает? Видишь, у тебя брат такой, конечно. Кто обидит? А остальные где старшие? В школе? Они учатся. В школе сейчас? Они учились. В училище? Ничего себе, они учились. Они там живут и учатся, да? А на кого они учатся? Катя на камешке, Максим на тракториста. Кого на Катя на кого? На камешке. Да. Каменщик? Вань, а ты кем будешь, когда вырастешь-то? Я буду летать. Летать? Ты летчик, что ли? Обалдеть. Дети сложные. Не все, ну вот которые... Нет, у них проскакивают такие возможности, что так как они много чего ущемлены, много чего у них нет, они видят что-то красивую конфетку и стараются это себе урвать, да, как-то сюлить, что-то вот какие-то такие меры предпринять, чтобы себя уже обеспечить. У них вот такие вот вещи есть. А бывают родители, вот там были 3 деток. Мама лишилась кормильца. Стала как это? Слегка. Не слегка, а сильно прикладываться. У нее забрали детей. И она даже не пытается их ни навестить, ни узнать ничего. И на все вот эти вот попытки ее реабилитировать, она отмахивается, потому что она получает компенсацию за утерю кормильца и за каждого ребенка, и за себя. Это в размере 40 тысяч рублей. Она живет одна припеваючи, конечно, ей никто не нужен. Там такие судьбы, такие, как воспитатели нам рассказывали, да, и там прям похлеще сводки новостей. Поэтому... Малахов нервно курит в сторонке. Оттуда он набирает сюжеты. Что скажешь? Ничего. Столько наслушалась я историй всяких. Ты же спрашиваешь. Понял, что ты, ну как, что хотела, то и слышишь. Вот родители, а? Соберем, а потом возьмем. Как? Воспитатели хорошие, смотри. Хочется как-то им помочь, пока вот они вот такие маленькие, юные. И, конечно же, Леша, я весь мозг провел, Леш, давай возьмем вот тех, и 2, и 3, и всех сразу, и как-то будем. Но мы решили, мы, конечно же, пошли в отдел опеки, да, опекунства. Когда? Мы с тобой ходили, когда мы были беременные, Таечка еще. Да, Думали взять маленького раз, и никто не заметит, как будто у нас родилось 2. И мы узнали, что нужно для этого, какие документы собрать, да, пройти очень большую сложную процедуру, поехать в Липецк 2 раза в неделю на обучение, да, обучаться там, ну, очень так вот Тернист путь. Подготовились, да, чтобы мы основательно, потому что это дети сложные, чтобы как-то принять их в свою семью, как и своих. И Лёшка принял такое решение, что пока нам Боженька дает, да, не знаю, но мы пока сами рожаем детей, но закончится наш детородный с тобой процесс, мы тогда, наверное, уже начнем по своей силе, возможности брать уже детишек вот таких. Аж чужих детей, как говорится, не бывает. И еще вот, у меня в период сейчас такой эмоциональный, есть, конечно, еще детдома, такие дома малютки. Мы столкнулись с этим, да, вот Настя лежала в больнице, мне не давал покоя мальчик Дима 1,5 года. Настя с ним лежала в больнице, он лежал совсем один.
и как-то мужество переносил. Насыпала Жень, вино. скажи, зачем столько много слезливых историй? Вот для чего? И для того, чтобы... Зачем ты сейчас Я душу потому рвешь что подписчиков? Это не день, и потом мальчика вернула мама в год. Помнишь, он как плакал, разрывался, аж сознание терял от того, что мама его отдала. Зачем, Жень? Ангел мой, спустись с небес, ведь тебя я очень жду. Помоги мне стать сильней, ведь один я не могу. Дай мне руку и держи крепко и не отпускай. Я прошу лишь об одном, будь со мной, не улетай. Ну вот смотрите, какой у нас получился насыщенный день. И мы рады. Каждый пусть сделает сам свои выводы, потому что мы подвести итог у нас не получается. Мы начинаем уходить в демагогию философскую, поэтому... Рассказывать слезливые истории. Особенно Ну ты. знаешь что? Люди должны знать такие слезливые истории. Женя, их я не думаю, знала. знает. Знает. Тот, знаешь, Нет, смотри, когда это по телевизору происходит, и ты смотришь, это одно. А когда вот сталкиваешься, это вот буквально прям но глазами ты в с этим глаза. столкнулся, ты захотела с этим столкнуться. Ну это не, ну вот и все. Если ты же не агитируешь людей ехать в детдома. Там вот что-то появляется еще больше. Ну это личное, что появилось у тебя и у меня. Поэтому это наш вот выбор. Мы съездили, мы посмотрели. Мы ленивые с тобой, и дорожки у нас не кошеные. Зато мы вот поехали в детдом. Такие вот мы. Не от мира сего. Ну все, всем приятного просмотра. Будьте человечны. И опять со своими этими фразами. Ну, Леш, ну мне хочется, чтобы у людей было много добра. Много добра у людей быть не может. Потому что мы живем в мире. То есть мы являемся наследниками тех людей, которые положили, то есть, ну, как сказать, создавали наше с тобой нынешнее положение, проливая тонны литров крови. Они обожали убивать друг друга. Они просто наслаждались, спарывая кому-то кишки. И от этого, собственно, и шел весь прогресс. И если сейчас мы вдруг станем все такими слегка летящие, не знаю, влюбленные в розовых пони, мир, я думаю, рухнет. Ну, я не знаю, это все равно, что организм потеряет сопротивлению к вирусам. Не все плохое плохое, не все хорошее хорошее. Должно быть равновесие. Поэтому кто-то благодаря пьющей маме и дурному отцу обретет своего ребенка. Это зло, а для кого-то добро. Вот тебе и пожалуйста. Кто-то хочет видеть, тот и найдет, и поедет, посмотрит, найдет детдом, найдет способ как-то оказать внимание этой ситуации. А мы что? Мы показали опыт свой и все. А кого-то вот звать или тем более агитировать, там вышлите денег на короткий номер, это каждому свое, я думаю, желающим найдет. Так что не надо быть добрыми, Жень, надо быть людьми, вот и все. А в человеке должно быть все, и добро, и зло, по чуть-чуть. Да, вот так вот. Все, пока-пока. До новых встреч.